Всем привет, народ! И сегодня у нас речь пойдет не о какой-то определенной тапалке, а о Телеграме, о блокчейне Тон в общем. Последний ролик мой с тапалкой ЗУ, где я создал себе конспирологическую теорию и пока в нее немножечко верю. Тут у меня вторая теория. Ну, я также, наверное, как и вы, все нахожусь в Ютубе, смотрю ролики других блогеров, интересующие меня новости. Вот. И наткнулся тут недавно на один из каналов. Вот. Большой канал, у него несколько миллионов подписчиков, да, где он выкладывает теорию по поводу тоновского блокчейна, о Дурове и всей его команде. Вот. И в этой теории конспирологической, ну, точнее, даже не теория, возможно, это прям действительность такая, какая она есть. К чему я это все веду? Давайте сразу переходить к графику и будем смотреть немножечко и размышлять. Сейчас мы находимся с вами на дневном графике на бирже Bybit. Тон USDT. Главная монета блокчейна Тон у нас, главная монета у нас Дурова. И что происходит с ней? Вот она уже у нас доходила до какого-то своего пика, там 8 чем-то долларов, и после этого вот она укатывается. Если мы перейдем вот так, то уже в течение там определенного энного количества времени с декабря месяца, то есть уже месяц, она просто падает и падает и падает. Со своего пика там в 7 с чем-то долларов она все укатывается и укатывается и укатывается. И если мы с вами приложим линеечку вот сюда, то за все это время ее укатали уже на 33% эту монету Тон. Что происходит вообще? Да? Кто не разбирается в рынках? Я не разбираюсь в рынках, но я хотя бы пытаюсь немножечко додумывать сам. Что происходит? То есть цена падает по какой причине? Когда у нас продавцов гораздо больше, чем кого? Совершенно верно, покупателей. То есть людей, которые продают, больше, чем людей, которые покупают. И поэтому цена идет у нас вниз. Да, мы можем сослаться на тот же самый биткоин, да, и сказать просто, ну, повторяет график у нас биткоина, ноткоин. Но если мы перейдем с вами к графику того же самого BTC, нашего всем уважаемого биткоина, то почему-то у него совсем не такой график. То есть биткоин у нас растет и растет потихонечку. То есть в данный момент ноткоин никак не повторяет график биткоина. То есть дело в том, что и эти монеты продают. Но то есть как можно уронить гигантскую монету, гигантского блокчейна до таких вот пределов? Вот в этом и есть вся теория конспирологическая, к которой мы дальше пойдем. Идем далее. Что же связывает наш блокчейн с моим роликом и вообще со всей этой темой? А то, что у нас Telegram, наши мини-апки, все тапалки, игры, они существуют в Телеграме Паши Дурова, в его блокчейне. Тем более вы недавно, наверное, слышали, что Павел Дуров запретил использовать Telegram, дал месяц всем мини-апочкам исправить все, запретил пользоваться какими-либо другими блокчейнами, кроме Тон. Вот это, возможно, и есть попытка удержать Тон от вот этой пропасти гигантской, в которую он у нас укатывается. То есть, возможно, это вот эти пределы $2, а возможно и ниже. И давайте будем идти дальше и смотреть, что же у нас происходит с монетками на блокчейне Тона, которые у нас выходят. И все летят, то же самое, повторяя график Тона у нас, летят в неизвестность. Это монета Кэти, у которой был шикарный уровень поддержки в 26, точнее, центов, пробила его напрочь и летит дальше в эту бездну. Каких-то либо перспектив не видать. Переходим на график Hamster Combat, и вы очень удивитесь, но у них с Кэти абсолютно похожий график. А если мы щелкнем Тон, то что-то нам это напоминает, да? Хамстер укатывается. Что? Почему укатывается хамстер? То есть люди до сих пор продают монеты. Какие монеты? Людям раздали airdrop еще когда. Кто хотел, продал. Кто сейчас холдит, кто-то наоборот закупает эти монеты, чтобы использовать их во втором сезоне. Навряд ли кто-то их купил просто чтобы продавать. То есть покупает их здесь подороже, продает здесь подешевле. Но это неправильно как-то, да? Нелогично, точнее. Но почему-то цена все ниже и ниже и ниже. То есть кто-то продает,
Нет, возможно, все это привязано к блокчейну тон. Идем далее. Мажор, монетка, которая вышла, вроде бы у нее все было шикарно, но почему-то укатывается она. Укатывается, это не забывайте, я вам показываю дневной график. То есть, как вы думаете, холдеры сидели месяц, а продам-ка я монеты. Нет, почему-то в это мне не верится. А в ту конспирологическую идею я все больше и больше начинаю верить. Что же у нас происходит с ноткоином? Грубо говоря, ребеночком нашего тона. Ноткоин также абсолютно укатывается. То есть продаж больше, чем покупок. Нету уже. То есть все, кто заработал в стапалке, все давно эти продал, эти ноткоины. Куда она укатывается? Почему продавцов? Кто продает? А продают все те же самые владельцы этих монет, то есть разработчики, команда Дурова и Дуров в том числе. То есть они сливают все свои активы, чтобы заработать баблишко. А на нас с вами никто не думает. Поэтому я всегда говорил, не заходите в эти тапалки, не вносите сюда донаты, вот, чтобы вот так вот на вас не проехались на вот этой вот горочке и не положили вам на воротник. Вот грустно все это, грустно. И если мы щелкнем DOX, вроде бы тоже нормальная апочка, все говорили, DOX раздал, молодцы, но почему-то монета укаталась в дно. Заметьте, у них у всех абсолютно одинаковый график, кроме биткоина. Почему-то биткоин растет, а все, что связано с тоном, у нас укатывается в дно, в какое-то непонятное дно. В чем заключается теория конспирологическая? В интернете ходит кое-какая ссылочка на один из графиков. И я эту ссылочку нашел у того самого блогера, который рассказал эту теорию, потому что, говоря о том, что тон это полное днище, и перспектив у тона нету никаких. Дуров просто сливает свой блокчейн. И давайте перейдем на этот графичек. Итак, дорогие друзья, добро пожаловать на график разлоков монеты тон. График разлоков монеты тон. Что такое график разлоков монеты тон? Объясню вам так. У блокчейна тон на его началах, грубо говоря, когда вот это все начало развиваться, нужны были деньги. Нужны были деньги Павелу Дурову. И где их взять? Конечно, те самые инвестиции, инвесторы, большие деньги. И что пообещали инвесторам? Инвесторам пообещали за очень-очень гигантскую скидку выделить монеты тон, которые в будущем вырастут в цене, и они смогут их продать. Но на том условии, что они у них будут залочены. Залочены на год, полгода, 2 года. У каждого там может быть своя какая-то была определенная договоренность, на какой срок будут залочены монеты. И вот, начиная с того самого злополучного времени, когда у нас начали выходить мини-апочки, вот 24 год, июль, у нас было 0 разлоков. То есть все, что успело ноткоин стрельнуть, он успел стрельнуть. А остальное все не успело немножечко. И вот этот график показывает в промежутке времени, сколько будет разлочено монет у разных инвесторов. Сами понимаете, инвестиции дело такое. Человек вложил 10 миллионов долларов. И он хочет, ему обещали там 50%, допустим, или 100% прибыли через 2 года, допустим. И вот он вложил 10 миллионов долларов, хочет забрать 20 миллионов долларов. И как вы думаете, когда он получит свои монеты, что он будет делать? Холдить их? Холдить на вот этом вот графике тона, который летит вниз? Вряд ли. Ни один инвестор не будет так рисковать. Они их будут продавать. Что они и начинают делать? Если мы пойдем с вами вот по этому графичечку, вот начались разлоки. Вот здесь с правой стороны вы увидите количество монет, сколько разлочено было на тот или иной период времени. То есть здесь на данный момент, вот здесь в этот промежуток времени, в декабре месяце, это было около 20 миллионов токенов тон. Было разлочено. Мы сейчас находимся вот здесь. На данный момент разлочено уже 30 миллионов токенов. Почему рынок летит вниз? Эти токены постепенно с каждым месяцем разлочиваются у разных инвесторов. Они их заводят в рынок и начинают продавать. Поэтому тон у нас летит. И все монеты на этом блокчейне тона вслед за этим тоном летят вниз, летят. И понимаете, светлого будущего нету. У нас в ближайшее время, в феврале месяце, марте,
и апреле будут листинги во многих тапалках, таких как Bombi, Zoo, Puffs и тому подобные большие тапалки, которые обещают нам раздать дроп. И вот посмотрите, 38 миллионов. А вот здесь март месяц, это уже 55 миллионов токенов будет разлочено тоновских. И с каждым днем все больше и больше и больше. И остановится это у нас в конце 2027 года, когда будет разлочено почти 350 миллионов токенов тон. И представьте, до какой степени укатают монету тон. Возможно, это конспирология, но почему-то мне в нее верится. Этот график растет, а этот график падает. Этот график у нас падает, и за ним падают все вот эти вот графики. Я не понимаю, посмотрите на монету хамстера, посмотрите на монету Кэти. У них абсолютно одинаковые графики. Вы думаете, абсолютно одинаково, ежедневно определенное количество токенов продают холдеры хамстера и холдеры Кэти, поэтому график катится вниз. Нет, абсолютно одинаковые графики подтверждают то, что у них есть у всех одна и та же закономерность, привязанная вот к этому бесполезному теперь уже получается токену, которого сливают. Вот, к чему я вообще все это завел. Меня это все пугает. И теперь я посмотрю ближайшие у нас листинги, Zoo, предыдущий мой ролик, в котором я тоже конспирологическую идею вам рассказал. Это Bombi, на который у меня большая надежда, куда у меня влиты, более-менее такие инвестиции. Это Ketizen с их airdrop пассом. И это какие-то мелкие тапалочки. Я подожду, посмотрю на все эти airdropы. Я не думаю, что многие из вас заработали на квартиру себе или на машину на вот этих вот телеграм-ботах и вот этих вот аирдропах. Напишите в комментариях, кто стал миллионером благодаря хамстеру, благодаря ноткоину, доксу и тому подобным тапалкам, благодаря нотпикселю разбогатели, стали миллионерами, и теперь вы на яхте отдыхаете где-нибудь на Мальдивах благодаря всем этим тапалкам. Напишите, пожалуйста, в комментариях. Очень грустно, очень печально, что нас всех так вот кидают через одно место. Одно длинное и неприятное место. И я все-таки, наверное, дождусь все листинги, всех вот этих тапалок, всех вот этих аирдропов. И начну завязывать с Телеграмом. Неинтересно мне. Единственный пока проект, который мне интересен, это SendTerra. И я думаю, возможно, им придется переобуться и уйти с блокчейна Тон, потому что ловить здесь, скорее всего, уже нечего. До конца, по крайней мере, 2027 года. А там уже укатают монету до такой степени, что забросят весь этот блокчейн. Возможно, после всех этих листингов, новых тапалок сейчас я заходить, скорее всего, уже не буду. Начну понемножечку искать, делать обзорчики на какие-то уже не телеграммовские апки, а, возможно, на платформе Android, в Google Play, возможно, на просторах нашего обширного интернета какие-то уже игры платформенные, игры онлайн-игры, где мы можем зарабатывать с вами те же самые токены, но уже без аирдропов, а за определенные действия. Не ждать по полгода, по году, пока нам тапалочка раздаст наши сраные $20, а где мы можем постоянно, каждый день что-то где-то зарабатывать. Если вам будет интересен такой контент, чтобы перейти из этого гребаного телеграмма с их гребаными копейками, то напишите в комментариях, я начну потихонечку внедрять в свой канал такие ролики. Но вся эта обстановка меня удручает, и я понимаю, что скоро все это схлопнется. Поэтому я недаром говорил, не заходите в эти тапалки, не вносите сюда донат, потому что этот мыльный пузырь вот по этой горочке катится, и скоро мы с вами все останемся без трусов, а Паша Дуров будет с гигантским количеством денег вместе со своими инвесторами. А я с вами прощаюсь. Всем пока, народ.